Урок второй. Пришли 24, так? И мудростью устрояется дом, и разумом утверждается. Это значит, что дом, если мы возьмем дом, вот такой дом, Бог говорит, что дом утверждается, устрояется, то есть устрояется мудростью. Оказывается, что дом не устрояется кирпичами. Дом устрояется мудростью и утверждается разумом или разумением. Строится мудростью и это самое. И я говорил, что это, когда говоришь о том, что дом, это не обязательно дом физический, физический дом. Это может быть дом жизни. Наша жизнь, мы строим дом нашей жизни, собственной жизни. Это как строение. Вот, дом жизни человека будет устрояться именно мудростью. И таким же образом, чтобы утвердить жизнь человека, нужно будет разум, утверждается разумом. То есть дом, любой дом, семейный дом, строится мудростью, то есть устрояется мудростью и утверждается разумением. Дом в отношении устроится мудростью, утверждается разумением. Дом служения церкви строится также разумом, мудростью, утверждается это самое. И я говорю, давайте возьмем, почему Бог говорит дом? Давайте возьмем дом, как таково, физический дом. То есть мы можем уже подразумеваться под этим разные дома, духовные, служения, семейные и так далее. Но давайте возьмем дом. Там говорит, что дом строится, устрояется мудростью. Что это имеется в виду? Устрояется сначала мудростью, а потом утверждается разумом. Что это имеется в виду? Очень просто. Потому что любой дом, прежде чем оно будет построено, должна быть построена дважды. То есть человек, который очень строит какую-то квартиру или дом, скажем, или какое-то здание, должен сначала мудростью, духовным человеком, но духовными глазами уже построить этот дом заранее. Это как архитектурный проект или эскиз. То есть этот дом уже мудростью уже построен на бумаге. А утверждаться это уже другое, это уже непосредственно осуществление, физическое строение. То есть, но первое строение на самом деле осуществляется именно на бумаге. Это мудростью. Не каждый может, он говорит, что я хочу дом, но не каждый может делать эскиз. А потом уже утверждается разумением. Даже человек порой, который делает эскиз, который мудростью построил, у него нужно еще разум, чтобы утвердить. Не все архитекторы, не все, но те, которые рисуют, архитекторы рисуют. Художники, да? Или архитекторы рисуют, а строят строители уже. Да? Чертежи делают архитекторы. Не все, кто делает чертежи, могут уже насаждать, строить. Правильно? Нужно еще разумение в этом направлении. Но то же самое с семьей. То же самое с служением. Должна быть что-то духовное. Должна быть что-то неписанное, не физическое. Должна быть что-то, которое связано с мудростью. Вот. И точно таким же образом, как мудростью утверждается вот дом через чертежи и эскиз, а потом только разумом нужно, чтобы утвердить его. То есть устроиться, а потом утвердить. Таким же образом, чтобы строить семью, я должен знать через мудрость. Мудростью чертежи духовные. Мое представление, мудростью представить себе, что за семью, которую я хочу. Да, я уже построил, я уже представляю себе семью, где я не ругаю свою жену, где я не отвечаю криком, где я не поднимаю голос на нее, где я уже знаю, что мне делать для этого. Я уже знаю, какие ингредиенты мне нужны для этого. Я уже подготовил себя. Вот почему мы все слушаем проповеди. Мы слышим проповеди, как жить благополучно, как строить благополучную семью. Мы сохраняем себе от физических контактов, когда нам 19 или 20 лет, мы не гуляем и так далее. Что мы делаем?
Не которые люди думают, что ты теряешь свое время. Ты молодой, и ты не гуляешь. Ты дурак. Но на самом деле мы строим дом, будущую свою семью уже сейчас мудростью. Чем я занимаюсь мудростью? Я сижу в церкви, где мудрость? Очень просто. Я приобретал навыки, то, что способствует мне вот иметь такой дом, где не будет ссора, где не будет крики, где не будет драки, где не будет драка, где не будет другие разногласия, потому что я принимал Слово Божие, я говорю, что так надо иметь терпение, надо иметь самопожертвование, и я строю себя в этом направлении сегодня, пока я даже еще не познакомился со своей женой или своим мужем. Что я делаю? Я устрояю свою жизнь там. Это не только в отношении семьи, это то же самое в отношении личной жизни. Я устрояю свою жизнь уже на этом этапе мудростью. А потом, когда нужно уже время, чтобы утвердилось, тогда мне нужно будет разумением, чтобы осуществлять того, что я уже знал. Вы понимаете меня, да? И поэтому я говорю, что именно из-за этого успех не может быть случайностью. Допустим, тебе 19 лет или 17 лет, ты еще не строишь дом мудростью, ты не приобретал эти навыки, ты не учился, ты не знал, что Бог говорит, ты не знаешь, что терпение надо, ты не знал, что взаимопрощение надо, ты не знаешь, что посвящение нужно в семье, ты не знал это все, ты просто обнаружишь, что ты девушка, и у тебя груди какие-то уже выросли. И ты видишь, что парни начали смотреть на тебя. И ты думаешь, что мне 17 лет, все уже смотрят, значит, надо выйти замуж. И ты ходишь замуж таким образом, а потом хана тебе потом. А потом обнаружишь, что хана. Знаний и мудрости нет. Потому что ты не построил эту мудрость сначала. И нет разумения, и все ломается. Это то, что мы говорим. Не по чертежам. Не по чертежам. На ходу получается. Не по чертежам. Не знаешь, куда наводить это самое, куда положить камни и так далее. Ты не знаешь. Потом разваливается, ты думаешь, мне не повезло, значит, плохой муж. Нет. Мудростью устрояется дом. Вы не поняли меня? Аминь, да. Девушки со мной согласны? Да. Если ты хочешь иметь что-то, которое будет устойчивым на будущее, то будет иметь перспективу. Просто я не могу проповедовать такие проповеди обычно в церкви, потому что много времени надо. Не надо спокойно говорить 2-3 часа или гуино. Но хорошо, что вы пришли. Полезно будет. Мудрость устрояется дом. Мудрость устрояется дом. Мудрость устрояется дом. Допустим, мы разговаривали с женой недавно, и она мне говорит, Боже мой, иногда я просто говорю, слава Богу за тебя. Если не ты, мы бы не имели такую семью благополучную, где бы нету ссора и так далее. А я думаю, слава Богу за Бога. Потому что 8 лет, я просто, когда я покаялся Богу, я сказал ему, Господь, я не трону девушку никакую, не прикоснусь, пока время не придет, и пока ты не приведешь ко мне свою жену. И я ждал все это время. Но пока я ждал 8 лет, я много чего понимал через Слово Божие. Допустим, в течение этого времени, есть Бог работа надо мной, и я уже думал о семье и молился все время. Допустим, когда я начал молиться о семье, мне было 19 лет. И очень будет интересно для вас. Тогда, конечно, когда мне 19 лет, я видел девушек, как молодые девушки, по 17 лет. И я думал, я никогда не женюсь на девушку, которая моложе мне больше 3 года. 3 лет.
Ну, или 2-3 года максимум. Поэтому, когда я молюсь об этом, я говорю, Господь, дай мне жену. И, конечно, в церкви я не смотрю на девушку 15 лет или 14. Я смотрю на девушек, которые 18 лет, 19 лет, как я, или 17 лет. И они, их много в церкви. Я говорю, это не то. Но я молюсь, Господь, я не вижу, но где бы она не была. Спаси, Господь, ее. Приведи ее к Богу, дай ей понять это, дай ей знать, Бога, дай и сохрани ее от греха, такие вещи, Просто строй свою жизнь молитвенной, мудростью, устрояя дом. Я начал молиться, Господь, дай если она не... Я даже не знал, почему я начал так молиться. Никто не учил, но тогда же просто это пришло ко мне в голову. Господь, если даже она еще не спасена, ты бы она не была, найди ее и спаси ее. Now, и сохрани ее для меня, Чтобы она не совершила такие ошибки, как я совершил. Сохрани ее, Господь, учи ее. И я просто молюсь. Как вы тоже можете молиться, может быть, кто-то еще не женился, и кто-то еще не женат, или замужем, может быть, это пригодится как раз. И я просто такие молитвы, каждый раз молюсь, я не знаю, где она. Я не просто молюсь, как некоторые из вас молятся. Господь, покажи мне. Как только что он покажет, все, разгон. Надо, если Бог не показывает, значит, есть некоторые вещи, которые надо построить в духовном мире. Значит, не время показать. Значит, если Бог еще не показывает, значит, это не время показывать. Тебе еще не надо знать. Значит, до того, как он тебя покажет, тебе надо кое-что созидать, построить. Вот, допустим, как я говорил. И это то же самое, что касается призвания. Господь, я знаю, что ты призвал меня. Но к чему, когда, я не знаю. Это значит, это время созидать дом этого призвания, мудростью. Каким образом? Духовно, чертежами, молитвой и так далее. И оказывается, что когда мне было 19 лет, я думал, что Бог мне даст жену, и я вижу девушек 17 лет, 18, такие красивые. Оказывается, что тогда моей жене всего лишь было 12 лет. Можете себе такое представить? И как раз 13 лет. Какая разница? Я сказал 12, она сказала, нет, 13. И как раз в этом периоде я, конечно, никогда не думал, кто-нибудь из вас знает, как 13 лет выглядит. Особенно, когда тебе вот 19, тебя могут посадить, если ты будешь смотреть на 13 лет, девушку. Это тюрьма ждет. Конечно же, я никогда, даже в своих самых сумасшедших выражениях или изображениях не ожидал. Я никогда не ожидал. Что мне сейчас скоро будет 20, и моей жене всего лишь 13 лет где-то ждет. Но когда Бог меня побуждал молиться, чтобы Бог спас ее, Бог знал, что Он говорит. Дух Святой знал, что Он говорит. Оказывается, что дети так быстро растут. Допустим, когда эта семья пришла к Богу, там девушка, она сейчас красавица. Но когда она... Я помню, когда они пришли в церковь, я хотел ее отправить в детское служение. Сейчас она невестка, она студентка, не невестка еще, но она студентка. И она, как это, она не любит, чтобы говорят, как они говорят. А? Она теперь Ковалева или как это? Не. Барышня теперь, барышня. Барышня. Правда? Теперь скоро я буду делать помолвку. Ну, не знаю, когда будет. Но просто говорю, что это удивляется. Когда я был у них дома, они меня приютили однажды. Я говорю, а где ваша дочка? Он говорит, это она. Серьезно?
Я даже однажды ее обидел, я сказал, девушка, чего ты... Она говорит, а я уже, мама потом мне уже говорит, она уже в институте. Я говорю, серьезно? А я думал, что она еще в детском служении. Присядь. Она уже отличница из столицы, а мы старался в институте. Нисколько, это не первый курс, по-моему, уже второй курс, да? Видите, да? Так быстро. Но когда тебе 19 лет, 20 лет, ты видишь девушку 12 лет, 13 лет, ты вообще даже не думаешь. Но благодаря молитве, так, благодаря молитве, Бог побуждает что-то созидать в духовном мире. Может быть, некоторые из вас, ваши мужья, еще даже не покаяны. Но благодаря молитве устрояется уже то, что будет через какое-то время духом. Вот, это как чертежи, которые на теории. То также в духовном мире нужно что-то мудрость. Когда говорится, что мудрость. Кто из вас когда-нибудь видел мудрость? Или прикоснулся к нему? Да, это в духовном мире. Мудрость – это духовная вещь. Это не физическая вещь. Это духовная вещь. И это то, что мы делаем сейчас. И мудростью строится что-то. Оказывается, в это время, пока я молился, Господь спаси мою жену, ей было 13 лет, и Бог пошел и спас ее. Я говорю, Господь, сохрани ее, чтобы не гуляла, чтобы ничего. И Бог услышал эту молитву, а я смотрю здесь по сторонам. А девушка растет 13, 14, 15. Разве это не здорово? Мудростью. А потом, когда время приходит, Бог приносит твой ответ на твою молитву. Но сначала ты должен строиться. И пока я это ждал, конечно, и пока я молился, Бог надо мной работает. Допустим, один из дней я понял, что кроме того, чтобы молиться, я сам должен настроить себя. Я принял решение никогда не ждать. Я принял решение никогда не ждать, пока моя супруга, кто бы она ни была, даже если она будет самая неверующая жена, или даже самая плохая, то я никогда не буду ждать, пока она будет просить у меня прощения. Буду готов всегда просить прощения сначала, даже если я прав. Бог работает надо мной, чтобы принять это решение. Это не очень легко, вы, наверное, чувствуете по себе. Особенно, когда ты не виноват. Но, потому что Бог хотел, чтобы я имел хорошую и успешную жизнь. Поэтому Он уже работает надо мной, пока я ждал. Поэтому я просто сам по себе принял это решение. Я еще не знал, кто она будет, когда встретимся, кто будет обижать друг друга, я или она. Я просто говорю, если я буду виноват, я буду первым просить прощения. Если она виновата, если она не просит, я все равно пойду попрошу прощения. Я не буду. Другой раз, Дух Святой мне дал мудрость понять, что унижение в семье, это не существует унижение в семье. Я, как даже будущий муж, должен готов унижаться перед своей супругой, если я хочу создать хорошую семью. Я эти вещи знал при себе, слышал. Стоит время для меня, чтобы пришло к этому. Как это так? Господь, а потом, через какое-то время, работал над собой, и все, уже привык, готов теперь. А потом, какой-то год приходит еще, другой приходит, решение. Другое, это самое приходит, другое учение от Бога. То есть мудрость Он дает. Допустим, Он может сказать, всегда однажды Бог мне говорит, будет много чего в моей жизни, который будет завлекать мой интерес, будет хорошие друзья, будет церковь, служение, помазание, будет много чего, который я буду любить, в чем я буду влюбляться. Он говорит, постарайся так, чтобы семья всегда была самой любимой вещь в твоем сердце. Больше, чем помазание, больше, чем Божья благодать, помазание и благословение на служение, больше, чем результаты, больше, чем окружающие, больше, чем среды и так далее. Это было тяжело, потому что я любил помазание.
Но это есть мудрость, которую Бог дает, допустим, на какое-то время для будущего. Вот пока я строю себе, я не могу это понять, как это делать, Господь. Но пока я размышляю над этим, это вошло в мою систему, в мой организм. Я говорю, ага, хорошо. И этим самым, что я делаю? Я строю себя, я заседаю мудростью. Вот эти мудрости, которые мы получаем через слово, эти мудрости, которые мы получаем через проповедь, это мудрость, которую мы получаем через наставление, через Библию. Вот это должно вложиваться в нас. И это все тоже будет помогать не просто в области брака, допустим. Это мне будет помогать в области моего призвания. Допустим, когда я знал, что Бог меня призвал, когда мне было 19 лет еще, то, что Бог мне показал, я еще не вижу до сих пор. Это еще не происходит. Бог мне показал много чего. И я где-то, Бог мне показал, я буду проповедником, и я не начал проповедовать пока, сколько-то лет не прошло, 5 лет, по-моему, или 4 года. Я только что начал проповедовать. За это время Бог устроял этот дом моего служения, который через 10 лет начнется, мудростью. Какой мудростью? Допустим, о том, испытания какие-то, чтобы, допустим, пройти через испытания, того, чтобы молиться, чтобы выдержать, чтобы развивать в себе, допустим, привычку молиться, допустим, или поститься, допустим, или просто дисциплинировать себя в некоторые вещи, допустим, или требовать к себе же некоторые вещи. Я думал, это тяжело, это проблема. Бог, почему ты допускаешь эту проблему? Но потом в конце этой проблемы я говорю, спасибо тебе, Господь, я уже изменился. Я уже на другой степени. И в это время я устроял, оказывается, мое служение. Вот все люди, которые не могли перенести испытания и трудности, нужно свое время. Когда задача, за которой Господь допускал эти трудности в их жизни, почему Бог давал им эти трудности и эти испытания, когда эта задача приходит, когда время исполнить задачу приходит, они не состоятельности, они не состояние, они не развивали мысли, они не развивали навыки, они не заседали до мудрости. И то же самое я говорю, если ты хочешь быть миллионером, если ты хочешь быть успешным в жизни, призвании, на работе, если ты просто хочешь быть успешным, вот, Бог будет заседать тебя. И это начнется с мудростью. И поэтому я тогда говорил, что вот эти люди, которые выигрывают, как называется, лотереи, что они не успешны. Потому что у них не была подготовка. Это мудрость, заседание мудрости не было. Это то же самое, что ты обнаружил, что тебя исполнили на 17 лет. И говоришь, что, вот у меня уже груди впереди, и это самое сзади. И ты думаешь, это уже значит, надо выйти замуж. Не обязательно. Надо кое-что еще заседать, это самое мудростью. Вы понимаете меня, да? Я не сказал. Это вы сами смеетесь. Я ничего не говорю. Так. Это то же самое, что ты выиграл, это самое, как лотерею, да. Поэтому лотерею, люди, которые выигрывают лотерею, это они не успешны, потому что они не приобрели мудрость для этого уровня, для этой вершины, которую они получили. То есть, допустим, мне дали $1 миллион. Знаете, когда я заканчивал университет в Беларуси, я молился, Господь, дай мне определенную сумму. Я молился и постился. Я молился в течение года. Бог не дал. Я говорю, видишь, Бог мне не отвечает на молитву. Бог мудрый. Бог тебя не даст, потому что Он тебя не хочет сделать банкротом. Бог мне не дал эти деньги, потому что если бы Он мне дал, я бы растратил их и не имел бы способность удержать их.
И когда они ушли бы, я бы просто размышлял, размышлениями. Буду говорить, что были у меня когда-то какие-то деньги. Но Бог хочет мне дать тогда, когда я смогу их сохранить. Чтобы не воспоминаниями жил этими деньгами на будущее. Но чтобы я ими жил. Допустим, если Бог, если ты выиграл лотерею на $1 миллион, ты купишь дом, машину и раздашь каким-то друзьям, и обязательно кто-то попросит у тебя долги. Когда ты обнаружишь, что они не возвращают, у тебя уже ничего не осталось. Тогда приходится продать и машину, и дом. И когда ты очнешься, ты уже вернулся к нулю, откуда ты и начал. Поэтому в Америке, допустим, научное исследование какое-то доказало, что где-то до 80% людей, которые выигрывают эти так называемые лотереи, теперь в настоящее время вернулись сюда, откуда они начинали. Да. И некоторые из них стали опять бомжами. Потому что они не устроили дом мудростью. Ну, допустим, Рокфеллер или другой человек, который по жизни учился обращаться с деньгами. По жизни или в университете учился иметь финансы. Тогда он зарабатывал эти деньги своими руками. Он знал, какими путями он взял эти деньги, как они пришли в его руки. Он знал, где и что он делал, которое принесло ему этот успех. Он сам своим трудом и мудростью, и старанием зарабатывает эти деньги. Даже если катастрофа случится, он имеет не только деньги, но он успешный, он имеет успех. Почему? Потому что он имеет и навыки, которые привели его к этому успеху или к этим деньгам. Он имеет лестницу, и он помнит, через какую лестницу он поднялся до этой вершины. Но если это, ветром поднялся, без лестницы, когда ветер закончится, он распадется, потому что упадет. Но если лестница есть, он пустится, и любое время сможет еще подниматься. То есть, если даже катастрофа случится, и эти деньги уйдут, как вам сказать, он знает, как он сделал эти деньги. Он знал, какие мудрости и какие степени его привели к этому успеху, и он сможет любое время подняться и совершить такой же, прийти к тому же успеху. Может быть, это будет медленнее или тяжелее, но он будет знать, откуда оставаться. А если человек, который вообще никогда не имел этого опыта, он вообще не сможет оставаться вообще уже. Упал, значит разбился. Все. Не было мудрости. Поэтому не говорится, что на самом деле дом строится мудростью. А чтобы просто уже поднимать камни и, заседать дом, устроять или утвердить его разумением только надо. Это, но основное построение уже должно быть сделано мудростью. Так, это я говорил, я не знаю, почему я еще повторяю вам это все. Но, может быть, это неплохо, потому что я вижу многие люди, которые не были в тот раз. Но я продолжаю. Я говорю, что в этом местописании, которое мы читали, 24 глава притчи, вот это мы разбирали всего лишь 3 стих. Мудростью устрояется дом, и разумом утверждается. И с умением внутренности его наполняются всяким драгоценным и прекрасным имуществом. И с умением внутренности его наполняются всяким драгоценным и прекрасным имуществом. То есть дом построен мудростью и только с умением. Умение, я говорю, что тут имеется в виду
трудом, труд. Нужно делать уже умением. Это то, что ты умеешь делать. Умение, это значит, что, к чему ты способен. Так, то, что ты владеешь, то, что ты понимаешь, как делать. Умение. Я, допустим, что мы говорим, я умею рисовать. Это твой труд. Я умею работать на лазере, или как это, с лазер, на металле. Это мое умение, то, что я умею. Допустим, я тебе скажу, умеешь ли ты рисовать? Я говорю, я не умею. Это умение, это твой труд. Так? И когда мудростью устрояется дом, и разумением утверждается, то нужно еще и труд, чтобы наполнить этот дом разными драгоценностями. Но я сказал, что вот это мудростью и разумением, я это говорю, что единственный способ, как мы можем его приобрести, это через процесс продолжающего обучения, самообучения. Каждый из нас, самосовершенствованием, каждый из нас должен иметь процесс, должен настраивать себя, чтобы развиваться больше, чтобы выучивать, чтобы что-то учить новое, постоянно. Это самосовершенствовать себе дает тебе мудрость, дает тебе разумение. Когда ты работаешь над собой, когда ты понимаешь, что ты еще ничего не знаешь, то, что нужно знать. Вот это то, что дает нам эту мудрость. И это самое. А труд, это не просто какой-то труд, как, знаете, как некоторые, как подчиненные трудятся. Подчиненные трудятся так. То, что мне скажут, я сделаю, и все. То, что мне начальники говорят, я делаю. Таким образом, ты вообще никогда не будешь первым. Таким образом, ты никогда свое ничего не будешь иметь. Труд, умение, когда у тебя есть умение, это не, ты не ждешь, чтобы кто-то тебя приказал. Если ты умеешь умение, если ты имеешь умение, ты начинаешь сам инициативы проявлять. Ты сам будешь сам творить. Не надо, чтобы тебя толкали. Вот, это именно такой труд мы имеем. И этот труд должен быть, не труд по приказам. Это труд, который, ты сам выдумываешь. И это не труд по будним дням, вы знаете. Настоящим труженикам, и которые будут успешными, не будут трудиться только по выходным или по будним дням. И человек, который хочет добиться успехом и быть на первом месте, знает, что тот труд, вид труда, который приводит к успеху, это продолжительный тоже труд, который вкладывает в все души своей, все крепости, как мы говорим, самопожертвованный труд, или как мы, самоотверженный труд. Это самоотверженный труд, это умение. Вот. И что это дает? Самоотверженный труд, это 4 стих, это с трудом или с умением внутренности этого дома, который ты построил. Внутренность этого дома наполняются всякими драгоценным и прекрасным имуществом. Всяким драгоценным. У тебя уже есть эта идея мудростью, понимаете, это чертежи в духовном мире, то, что у тебя уже есть. Разумением это осуществление. Это идет со трудом. И только тогда, благодаря этому труду, самоотверженному, будет прекрасное результаты, имущество. Наполнено это твое дело. Будет исполнено драгоценности, потому что труд. Это не лукавственный труд, как вы знаете, некоторые люди делают. Это кто продолжительный, самоотверженный труд. Аминь. Так что успех – это результат продолжительного обучения, то есть мудрость, приобретение мудрости и разумения, и самоотверженного труда. Но, и когда я говорю, что продолжительное самообучение, вы знаете, я хочу еще что-то сказать нам, что обучение
или education, как называется, как это по-русски? Образование, образование. Образование нельзя получить. Или как это? Образование нельзя надеяться, что мне дадут образование в университете. Или я получу образование в школе. Или я получу образование где-то. Образование – это то, что человек сам приобретает. Сам идет за это. Ты приобретаешь образование или умение. Ты приобретаешь умение или образование, скажем. Тебя не дарят образование. Ты должен приобрести. Допустим, когда я учился в школе, я не понял это. Но это было не всю жизнь, я не понял. Я уже понял сейчас, поэтому я стою здесь. Я поздно понял, но не было слишком поздно. Но когда я 11 класс учился, в школу учился, я вообще это не понял. Я был неверующим. И я ходил в школу только чтобы родители не расстраивались. Чтобы они обижались на меня. Я вам расскажу мою историю, вы не поверите. Дело в том, что в школе, во всех школах даются домашние задания. Такое понятие есть у вас? Я их ненавидел больше, чем учителей. Я никогда не исполнял домашние задания. Представляете себе такое? Я не могу представить. Я ненавидел эти штуки. И когда моя очередь приходит, я молчу, как убитый. Я молюсь всегда, чтобы преподаватели всегда задавали общие вопросы. Если нужно тетради письменно отдавать эти домашние задания, я прихожу утром и переписывал вишенка у кого-то. А то я и побил во время перерыва. Не надо вам рассказывать. Это не очень ободрительные вещи. И я знал, что обычно, когда люди заканчивают школу, им дают диплом. И после этого ты можешь делать, что ты хочешь. Я знал, что я все равно закончу, мне дадут диплом. Потому что я думал, что я хожу туда, чтобы мне дали образование. Я думал, мне дадут образование. Я никогда не учился сам. Но ходил по всем школам, на все уроки. Потому что, некуда делать. Я ходил туда. Чтобы не расстраивать родителей. И я, не то, что я не знал, что ответить во время домашнего задания, но чтобы сидеть после школы, я там изнурительно сидел сколько часов, еще прийти домой сидеть и работать над бумагами. Я говорю, не, я уже буду гулять все. До завтра, пока школа не придет. Следующее занятие не придет и все. Вот почему я никогда не сидел. Я прихожу домой как каникулы. Каждый день после уроков. Я уже трудился, значит, на занятии. Теперь надо отдыхать и спать потом вечером, а потом собираться, вот уже на работу. Вот как на работу еще. Поэтому, то, что меня спасло, наверное, Бог помиловал меня, потому что Он знал мое будущее и мое призвание. Но я обнаружил, что не только это у меня было, у всех нашей семьи, я полагался на то, что наша семья, все говорят, что вы умные. Есть такие в миру люди говорят, вы способны, вы умные, у вас хорошо голова работает. И поэтому, благодаря тому, что у меня, когда я сижу в школе, я сижу на занятии, есть кое-какие, я все понимаю. Есть все, какие вещи остаются в голове. И поэтому, когда экзамены приходят и зачеты и так далее, я просто за счет того, что я в течение семестра всего слышал, и пишу экзамены. И сдают экзамены. Все. Не считаю специально для экзамена. Только последний курс я учился, потому что надо будет выпускной сдавать. И я стал вторым лучшим студентом во всей школе. Только один год последний учился. Но потому что у нас в школе не просто
люди получают оценки, еще есть, допустим, в каждом классе или в каждой группе, еще группируют людей по позиции, по положению. Допустим, 30 поток или в классе студентов. Да, там надо говорить, вот это на первом месте, потому что он получит пятерку во всех предметах. Или он этот получит две четверки, второе место, третье место, четвертое место, а потом до 30 студентов. И я всегда попадал в десятку. Я говорю, я не считаю, я попадал в десятку. Зачем мне учиться? Вы учитесь, вы все равно на двадцатку. И именно из-за этого я думал, что образование просто... зачем мне? Я не беспокоюсь. Я все равно закончу школу. Такие вещи. Я не понял, самое главное. Но если бы я знал, но когда я уже закончил школу, я поступил в университет, я уже стал верующим. И я обнаружил, что, слушай, если я только 1 год учился в выпускной, чтобы сдать, я стал вторым лучшим, еще отвоевал, здесь стипендию учиться за границу, значит, что-то там есть, дорогой. И я уже в это время каялся. Я говорю, теперь надо учиться, хотя бы ради Бога. Просто потому что верующий. Там дома говорят, что верующий должен быть лучше. И я начал учиться. Когда я уже приехал сюда, я уже учился как никогда. Я обнаружил, что, слушай, все, я знал, что были такие предметы географии, предметы такие. Я уже ничего не помню. Я говорю, боже мой, если бы я учился, может быть, я бы вспоминал эти вещи. И я начал учиться в университете. В университете я уже учился как положено. После школы, после университета 2 часа, я еще 6 часов до 9 утра сидел в библиотеке. Почти каждый день. Я уже учился там по-настоящему. Потому что я уже понял, я уже вырос. Что я говорю? Очень многие из нас тоже сейчас думаем, что кто-то может дать нам навыки. Кто-то может дать нам образование. Но теперь поймите по моим примерам, что образование никто не дает. Нужно приобрести. Слушайте, вы заметили себе, что многие предметы, которые вы закончили, из того, что ты знаешь сейчас. Допустим, возьмите меня. Даже я учился очень сильно в университете, но слушайте то, что я скажу. То, что я сейчас знаю, и очень хорошо знаю, когда ты меня разбудишь, я могу сказать, это не те вещи, которые мне учили кто-то. Это те вещи, которые я сам учил. Это те вещи, которые я сам копал. Это те вещи, к чему я сам стремился. Вот, образование приобретаешь. Вот то, что ты приобрел, то, что ты понял сам, что тебе надо, тебе нужен, то, что ты сам искал, в чем ты копался, и то, что ты приобретал для себя, вот это есть твое образование. Это то, что ты приобрел в жизни. Это не то, что тебе давали по графику, по программе или по занятиям и так далее. Если ты сам не приобрел их сам, ты не приобрел, это не образование твое. Твое образование на сегодняшний день есть то, ты можешь иметь от 20 дипломов. Но то, что ты знаешь по-настоящему, это то, что ты сам искал. То, что ты сам копался. Кто может подтвердить то, что я сказал? В школе вас много чего учили, правильно? А из них сколько вы знаете теперь? Может быть 20%. А 80% того, что вы знаете, это то, что вы уже учили сами дополнительно. Я правду говорю? И что я хочу этим сказать? Я хочу подчеркнуть для нас важность самообучения. Ты приобретаешь, когда ты самому ищешь что-то и учишься, это то, что остается для тебя, это то, что формирует тебя, и это то, что является для тебя фундаментом для мудрости, асфальтом твоей мудрости и грунтом твоего познания, основанием твоего познания. Вы понимаете меня, да? То, что ты приобрел, то, что ты сам, к чему ты стремился, образование не даются, образование приобретают. Поэтому стремитесь
развивать себя, стремитесь к совершенству, стремитесь копаться самому. Вот это то, что тебя сделает личностью. Вот это тебя поднимет. Вот это тебя даст разбираться в жизни. Вот благодаря этому ты будешь ориентироваться и формировать себя и твои точки зрения и так далее. Вы поняли меня сейчас? Поэтому Библия есть одно из самых основное, которое тебе даст жизнь. Потому что когда мы начинаем считать и копаться в Библии сами, мы хотим и мы учим не просто по обязанности, мы обнаруживаем, что оно дает нам больше, чем мы с вами учили в университете. Серьезно. Допустим, когда мы росли в Африке, в нашей стране мы все говорим по-английски. Это как у нас официальный язык. Конечно, с африканским каким-то акцентом там бывает. Но если я не буду учить английский, я не смогу понять людей, которые из другого города, или из другой республики, или из другого штата. Поэтому люди, официальный язык в стране это английский. Как у вас русский язык здесь был. Конечно, у меня был родной язык, как африканский. Поэтому мы говорили на африканский дома, но публика мы говорили на английском, чтобы люди... Но есть кроме... Поэтому обязательно, урок английского языка это обязательно для всех. Обязательно. Все должны изучать английский. Но я никогда не изучал английский. Я думал, я говорю с детства на английском, зачем мне учить его? Я говорю, ты говоришь, то же самое, что я говорю по-русски, зачем мне изучать русский язык? Из дома я говорю по-русски, с детства я говорю по-русски, зачем мне изучать? Но кто из вас обнаружил, что ты можешь говорить по-русски? Из детства и в обществе и не знает русский язык. Кто-нибудь здесь? Ты можешь... И когда... И слава Богу, то, что меня спасло, я никогда не изучал английский. Я сдавал тест, я сдавал элементарно. Давал по 4, по 3, ничего. Но то, что меня спасло, в том, что когда я был в школе, я развивал очень сильное желание из-за моего образа жизни считать произведения. Эти Джеймс Адли Чейз, Агаты Кристи, эти такие дешевые произведения. Но слава Богу, они дешевые такие литературы, вы знаете, романсы или что-то. Но там есть английский язык, нормальный английский. Литературный язык, Агаты Кристи и так далее. Язык литературный, правильный. Она не столько высокая, но благодаря того, что я от себя это учил, и они мне дали хорошие лексиконы. И когда я рос, теперь, когда я уже не знал, что я вообще уеду с 19 лет из страны, где вообще английский говорят. Знаете, когда я попал сюда, когда я здесь встречал африканцев, которые дома у нас говорят по-английски, они еще говорят по-английски, но они не говорят по-английски. Я даже был в Англии, и я слушал англичан, американцев до сих пор. Я встречал, они говорят по-английски, я говорю, что они не смогут дать экзамены по-английски. А те американцы, или а те англичане, они не могут сдать экзамены. И по-русски, некоторые из вас говорите по-русски. Если мы будем давать экзамены по-русски, некоторые не сдадут. Серьезно? Серьезно? Мы можем пойти на урок современного русского языка. Когда я говорю, я могу хуже говорить. Но когда мы будем писать по-русски и по экзаменам, я знаю, что я получу, наверное, лучшие оценки, чем некоторые из вас. 100%. Я знаю. Потому что когда я учился в университете, я получал лучшие оценки, чем русский. Потому что они говорят, они могут говорить цемент, а потом писать его через «и». Кто-то напишет через «и». Right? То есть, потому что люди не приобрели это образование. Они думают, что просто приходят, дают. Вот. Это то же самое, это то же самое, что бывает
совсем образа жизни, своим призванием, финансами, навыками в жизни, то есть путевку в жизни. Это то же самое, если ты просто надеешься, что придет. Легкомысление. Это легкомысленность. Если ты хочешь, чтобы оно было с тобой, надо приобретать это. Надо идти за образованием. Надо самообучаться. Вот, самообучение есть самое лучшее образование. Не то, что тебя дают, не то, что тебя по расписанию или по графику, это все. Я помню, когда я учился в университете, в факультете журналистики, нам давали по каждому семестре читать 35 книг, произведений разных авторов. Я еле-еле досчитывал их только для этого экзамена. Как только что я сдал экзамен, я уже забил все. Это не было образование. Потому что это не было самоучение. Я просто это сделал, чтобы просто и кому-то угодить. Так что самое лучшее образование, как учиться, это самообразование. Еще, вы знаете, почему я говорю об учиться, о том, чтобы самообучение? Потому что через обучение, самообучение, ты получаешь мудрость и разумение. Так? Еще есть другие способы, то, что Бог дает нам, как нам учиться и приобрести мудрость. Какие еще способы, каким мы можем приобрести мудрость? Через образование, мы говорили, через самообучение. Кто еще знает? Какими образом мы еще учимся? Опытом. Так. Кто-то сказал опытом. Советом. Так. Ошибка. Молодцы. Это нравится. Давайте мы так скажем. Каким образом мы еще приобретаем мудрость? Или каким образом мы еще учимся? Учеба в жизни вообще-то это продолжающаяся учеба. Сама жизнь. Так что можно это сказать, сама жизнь учит. Это еще один способ, кроме образования. Так. Второй, как можно приобрести мудрость и учиться, это через жизнь. Сама жизнь это школа мудрости для мудрых. Поэтому Иисус всегда говорит, у кого ухо, пускай имеет, пускай слышит. Потому что есть некоторые люди, которые имеют эти две штуки здесь. Вы называете ухо. Но они могут быть сережки чтобы цеплять сережки для некоторых. Это не ухо. Чему я склонюсь? Я имею в виду, что не у всех, у кого вот эти штуки есть, так? Не все они имеют уши. Я не имею в виду, что они глухие. Они могут слышать меня, но не обязательно, что они имеют уши или ухо. Поэтому Иисус и говорит, они посоединили, да? Поэтому Иисус это понимает. И говорит, что написали о некоторых, что вы будете иметь ухо, но не будете слышать. А вы будете иметь око, не будете видеть. Поэтому наличие этих двух сорочек, или этих двух, это самое, да, ушей, да, это еще не обозначает, что ты имеешь уши. Только умеющие уши может слышать. То есть жизнь сама есть школа, но только для умеющих уши. И напишите так. Жизнь сама есть школа, только для умеющих уши. Имеющие уши. Ой-ой-ой-ой. Но Бог, конечно, понимает, что не у всех есть уши. Может быть, у всех есть уши, но не все имеющие уши. Не у всех, у кого есть уши, имеют уши. Не у всех, у кого они есть, имеют их. Есть разница
между того, что у тебя есть, и того, что ты имеешь. Кто-нибудь это понял? Есть разница между того, что у тебя есть, и того, что ты имеешь. Кто мне скажет эту разницу? Ты в институте каком-то учишься? Учишься, да? Расскажи мне, пожалуйста, какая разница между того, что у тебя есть, и того, что имеешь. Озадачил, так. Ты тоже где-то, наверное, учишься, да? Или отрицаешь? Уже не учишься, да? Она же побилуем его. Хорошо, давайте спросим у тех, которые уже закончили институт. Какая разница между того, что ты имеешь, и того, что у тебя есть? Я говорю, что то, что у тебя есть что-то, не обозначает, что ты имеешь его. Поэтому какая разница между того, что у тебя есть, и того, что ты имеешь? Кто закончил институт из нас? Или кто преподаватель? Преподаватели, да? Где вы преподаваете? В школе? А вообще-то... Как хорошо? Есть, но не имеем. Потому что вы преподаватели, но сейчас... Образование высшее есть, но мы не работаем. То есть, но не имеете, да? А как кто мне скажет разно? Вот один там, вот декан института есть, так, преподаватели у нас. Какая разница? Это не декан, да? Можно иметь, но не иметь возможности это употребить. Если ты, например, что-то имеешь, и при этом ты знаешь, как этим распорядиться, как употребить, то это есть действительно знак того, что то, что ты имеешь, ты можешь воспользоваться этим и употребить. Если ты, например, можешь что-то иметь, но при этом ты не знаешь, как этим воспользоваться, то это не есть просто наличие того, что ты имеешь. Ты можешь иметь, но ты просто не знаешь, с какой целью это употребить, оно просто не принесет тебе никакой пользы. Но если ты имеешь и можешь этим распорядиться, употребить это, то это значит, что ты полностью понимаешь, что ты имеешь и для чего ты это имеешь. Хорошо, довольно философски. Так. Очень хорошее, правильное определение, но не хватает понимания вопроса. Правильный ответ, но неправильное понимание вопроса. Почему? Потому что я не говорю, что какая разница между того, что ты имеешь, и того, что как ты его, того, что ты имеешь, используешь или реализуешь. Я говорю, слушайте внимательно, какая разница между того, вы дали ответ правильный, но мой вопрос, какая разница? И когда вы будете отвечать на мой вопрос, учитывайте вопрос. Аминь. Ну, да. Какая разница между тем, между того, что ты и тем, что у тебя есть, и тем, что ты имеешь? Какая разница между тем, что у тебя есть, и того, что ты имеешь? У тебя есть и имеешь. Так, вы дали ответ правильно, но вы не давали это, учитывая мой вопрос, когда вы ответили. Пастор хочет помочь. Главный инженер по газете. Вот мы сидим вдвоем с женой. Я знаю, что такое борщ. Но я его не могу варить. Не умею. Не умею. А она умеет. Но мы сидим вдвоем. У нас обои имеются права водителя. Но я умею ездить хорошо. Это у меня есть. А она окончила курсы, но нету практики ездить, и она практически не ездила. Можно иметь права,
а не иметь практики. То, если в двух словах сказать, то, что я могу воспроизвести на деле, это мое. А то, что знание, это я имею, но это не мое. То, что я могу воспроизводить, то, что я имею на практике, это мое. Хороший вопрос. Например, у нее есть права, но она не умеет. Она не имеет. Не имеет пользоваться. То есть, да, это то, что ты говоришь. Хорошее определение. Но есть что-то еще, которое, так, может быть, есть, которое кто-то еще не говорит. Давай. Ты ответил же, какая разница между того, что у тебя есть, и того, что ты имеешь? В общем-то, почти разницы никакой. То, что у меня есть, это мое. И то, что я имею, я могу это иметь. То, что я имею, я могу это иметь, но могу этим не пользоваться. И могу не знать, как этим пользоваться. Короче, запутался, да? Кто там есть? Так, пастор, хочет помочь. Есть диплом, ты можешь купить диплом, он у тебя есть, но ты не имеешь знаний. Что еще раз? Есть диплом, ты можешь даже купить диплом за деньги, можешь даже отсидеть в институте, и есть у тебя диплом, но ты не имеешь знаний. Так, хороший ответ. То есть можно, у тебя есть диплом, но ты не имеешь знания. Так, хорошо. Это что-то похожее. У меня есть книга, но я не имею знания, которые содержатся в этой книге. То есть я их не могу использовать. У меня их нет всех. У меня есть, но я не открыл для себя знания, способности, потенциал, который есть в этом. У меня дома лежит в каком-то кармане пиджака 100 гривен. Я за них забыл, но они есть. Но когда я пришел и увидел, что они у меня есть, я могу ими воспользоваться. И что ж я хочу, что я желаю, я могу купить. Но до тех пор, пока я их не востребовал, они там лежали, они были. Но в наличии у меня их, я ими не владел. Вот разница между того, что у тебя есть, и того, что ты имеешь в этом. В том, что у тебя это есть, и ты можешь даже не знать об этом. Вы здесь? У тебя оно есть, но ты можешь даже не знать, вообще не знаешь, что оно у тебя есть. А ты оно у тебя есть. И я хочу вам сказать, все, которые здесь, то, что он говорит, у меня 100 гривен в каком-то кармане, но я даже не знал, что оно там есть. Пока я его не найду и начну использовать, тогда я только имею ее. Это то, что ответ, который дал своя сестра Ира, это ответ, то же самое они дали. Но я хочу, чтобы вы знали, почему, есть причина, почему я это говорю. Если у тебя есть что-то, это еще не значит, что ты имеешь его. И то, что оно у тебя есть, еще не обозначает, что ты состоишься. И то, что у тебя есть само по себе, не делает тебя никем. Только то, что ты имеешь, делает тебя человеком. Вы слушаете меня? Да, смотрите сюда. Все смотрите сюда. Я хочу вам сказать, что вы все имеют, у вас есть намного большего, чем вы знаете, что у вас есть. Смотрите на меня. Слишком много есть у вас, которые вы еще не имеете. Вот почему мы проводим эти уроки, эти занятия. Потому что у вас есть намного больше. Есть некоторые из вас, которые у них есть,
них заложено. У вас есть то, что может сделать вас миллионером. Некоторые из вас есть здесь, которые у вас уже есть. То, что может вас сделать проповедником, пастором на 5000, такую же церковь, как Киева, как у меня сейчас, или на 6000. Но вы не имеете 6000 церкви. У вас есть то, что может делать вас миллионером, но у вас нет миллиона, вы не имеете миллиона. В чем разница? Кто мне скажет? Допустим, мы получили дар Духа Святого, но мы еще его не использовали. То есть вот мы уже его имеем, когда получаем. Мы получаем все дары Духа Святого, а используют только некоторые, те, которые сумели его использовать. Вот пример такой. Это пример, но не ответ. Слышал мой вопрос или нет? Кто слышал мой вопрос? Сначала повтори вопрос, а потом ответ. Разница между тем, что у нас есть, и что мы можем иметь, но не имеем пока. Я понял. Кто понял мой вопрос? Кто может повторить мой вопрос? Помоги ему сначала. В чем разница то, что вы имеете, и то, что у вас есть? То есть в чем разница, правильно? То, что вы имеете, и тем, что у вас есть. Хочешь ответить на это? Да. Ну, не совсем так говорил, но приблизительно. Ну, значит, ответ такой, что вот эта книга у меня в доме, она у меня есть уже 10 лет. Серьезно? Да. Но имею я ее всего несколько месяцев. То есть я понял, зачем она у меня все это время стояла в доме. Вот это вот сущность такая. Первый раз я ее прочитал как исторический роман, интересный довольно. Ну, это был роман. Оно было у тебя, но ты не имел ее, да? Да, я не имел этих знаний. Дайте ему аплодисмент. Но в принципе, мой вопрос в другом. Он теоретически ответил. Но давайте я повторю мой вопрос. Я сказал, что у всех вас есть больше того, то, что вы имеете сейчас. Я говорю, что есть некоторые из вас, которые имеют способности и потенциалы быть миллионерами. Но вы не миллионеры. Есть некоторые из вас, которые имеют потенциал быть директорами и начальниками, или быть, допустим, пастором или служителем на большой букве. У вас есть. Но вы вообще не знаете об этом, или вы еще не состоялись. Почему вы не миллионер? Почему вы не директор? Кто знает? Одно слово. Надо только воспроизводить то, что вы имеете. Воспроизводство. Дайте ему аплодисменты. Для того, чтобы воспроизводить, надо реализовать. Или надо открыть. Надо открыть. Но это понятно. Послушайте меня. У вас есть много чего, братья и сестры. Поверьте в это, что у вас это есть. Откройте для себя того, что у вас есть. Это есть все процессы самообучения. Помогаю вам в этом. Мудрости, которая устрояется дом, и разумением, которое оно утверждается. И после этого вы должны воспроизводить. Реализовать свои потенциалы. Я заканчиваю на то, какие еще способы мы учимся. Я сказал, мы учимся через образование, мы приобретаем мудрость через образование, мы приобретаем мудрость через чего еще, я сказал, самой жизни. Но жизнь, только мы приобретаем мудрость через жизнь только те, которые имеют уши. И мы говорим, что есть разница между того, что ты имеешь, и того, что ты не имеешь. Так? А кто у тебя есть, и того, что ты не имеешь. И следующий способ, потому что Бог это знает, что не все того, что у нас есть, мы производим, или то, что у нас есть, мы имеем. Он знает, что у нас есть уши, мы имеем уши, но у нас есть уши, но мы не имеем уши. Бог это знает, и потому что Он это знает, Он допускает того, что мы называем ошибки.
или опыт, учеба на опыт, через опыт, извините. То есть учеба или приобретение знаний, мудрость через опыт. Потому что уши есть, но ты не имеешь уши. И потому что у нас есть уши, братья и сестры, но мы не имеем уши, поэтому существуют опыты. Как следующий способ приобретения мудрости. Допустим, если я смотрю на свою жизнь сейчас, и я вижу много чего, что я знаю по опыту, или много ошибок, которые я совершаю. Так? Слушайте меня. Я совершаю эти ошибки не потому, что мне никто никогда не сказал, что можно там совершить ошибку. Но потому что у меня были уши, я слышал их. Но я не имел уши. Имеющие уши только исполняют. Вы понимаете, что я имею в виду? То есть многие из нас, мы совершали такие ошибки в нашей жизни, не потому что нас не предупредили, не потому что нам не говорили родители или кто-то, а просто потому что говорили, но говорили свое, а мы делали по-своему. Или мы думали, что с нами так не будет. Вот. И поэтому многие люди страдают. Но для тех, которые так рассуждают и живут, что они у них есть уши, но они не слышат, тогда Бог еще даст нам опыты. Опыт. Существует два вида опыта. Опыт, который ты приобретаешь через того, что другие передают тебе. Это значит опыт, который ты получаешь через советы, через опыты других людей. Опыт, который ты получаешь через того, что другие уже пережили. Пережитым другим. И другой опыт, это тот опыт, который ты получаешь через собственную жизнь. И эти опыты через собственную жизнь разделены на тоже два вида. Это может быть положительный или отрицательный опыт. Но я вам скажу, Бог сначала дает каждому пройти через положительный опыт. Но когда не получается каждому или всем идти, гладко по положительному опыту, Бог еще на всякий случай дает нам запасной вариант. Да, не к смерти. Когда Бог знает, что не всегда доходит до людей по положительному опыту, поэтому Он еще дает место для одного, который называется отрицательный опыт. Поэтому это личный опыт разделены на эти два. 4 что? Вы говорили что-то? А вы скажете, но опыты, которые мы получаем от других людей, тоже разделены на положительное и отрицательное, правильно? Но это не существенно. Я это не говорил, потому что это не существенно для тебя. Потому что если ты получаешь опыт от другого человека, это он совершил ошибки, это не ты. Поэтому его ошибки или его ошибки не существенны для тебя. Самое главное, чтобы ты получил его опыт. Каким образом он это пережил и так далее, это тебя не волнует. Это может быть чужие ошибки и так далее, но это особенно доходит, когда это на собственной ошибке. Но человек, который разумный и понимает жизнь, знает, что ему лучше учиться по опыту другого человека. И это то, что по народу говорят, что люди учатся по чужим ошибкам. Вот это лучше, чем по собственной. То есть лучше учиться на чужих ошибках, чем на своих. Аминь. Но так или иначе, и так есть способ приобретения мудрости. Это то, что Бог дает. Аминь. То, что Бог дает, все, что Библия учит. Конечно, это то, что Ветхий Завет дает нам. Ветхий Завет дает нам. Конечно, кто-то мне скажет, кто-то, наверное, думает, почему пастор так учит таким образом?
больше похоже на университетский класс, чем церкви, да. Потому что когда мы говорим в церкви, есть другие проповеди, когда мы проповедуем людям, чтобы Бог ответил, чтобы все полагаться на Бога. Но когда мы говорим с лидерами, и с теми, которые хотят добиться что-то в жизни, это совсем другое. Аминь. Поэтому вы поймите, что это особенное какое-то занятие, хорошо? Это такое направление будет. Это университет духовный институт. Так. Следующий способ приобретения мудрости и познания. Так, следующий способ приобретения мудрости это через упражнение. Как это называется? Тренировки, да. Тренировки. Следующий способ приобретения мудрости это тренировки или упражнения. Навыки, усовершенствование. Мы говорим, что мат учения это что? Повторение. Вот что-то подобное я хотел сказать. Повторение. То есть, это то же самое, что я говорил, не? Тренировки, это как повторение. Вот это то, что я имею в виду. Ну, это уже объяснение, да. Вот. А следующий способ, мы можем говорить, что это повторение. Но повторение это не литературное. Лучше тренировки. Тренировки. На этом мы закончим сегодня, потому что уже 11 часов. Но запомните, какое название мы назвали эту проповедь. Кто знает? Проложи свой путь, собственный путь твой к успеху. Откройте, пожалуйста, свои конспекты и запомните и повторяйте себе то, что я уже сказал. Запомните эти вещи все. Посмотрите на них. Пройдите то, что вы приняли для себя, то, что вы получили. Кто-нибудь получил что-нибудь сегодня? Вы, конечно, сказали аминь. Но кто из вас знает, что есть разница между того, что ты имеешь и того, что у тебя есть? Поэтому я знаю, что у вас это есть в тетрадке. Они у вас есть в тетрадке. Но пока она не станет на практике и способом жизни, вы не будете иметь их. Вы слышали меня? Конечно, то, что я проповедую, вы все меня слышали, но это еще не гарантирует, что вы имеете это все. Нет. Это у вас есть в бумаге, в ухе. Это ничего не обозначает пока. Давайте возьмем и откроем эти конспекты перед собой и скажем: Господь, сделай мне таким делателем, больше, чем слышателем. Давайте будем молиться. Закройте свои глаза, поговорите с этим конспектом. Взгляните на эти пункты по одному и скажите ему: Господь, помоги мне в этом пункте. Помоги мне по этим пунктам. Подними меня в этом пункте, Господь. Осуществляй это для меня. Помоги мне, Господь, это сделать. Здесь. Вспомните, что дом устрояется мудростью. Если ты хочешь иметь успех в жизни, личной жизни, надо сначала мудростью устроять эту личную жизнь. Сейчас теоретически, чертежами, в семье, в служении, надо устроять всего, именно начиная с мудростью. Мудрость устрояет, и разумение только утверждает. Говори Господу, чтобы Он тебе помог приобрести мудрость. Работать над собой, внутренним человеком, духовно, молитвенно. А трудом оно утверждается, оно украшается
всякими драгоценными камнями, драгоценностью и умением. Давайте попросим Бога, чтобы Он развил в нас желание трудиться. Я сказал, что не просто труд, но самоотверженный труд. Не труд по приказу, не труд по указанию, но труд, который человек сам может думать, приложить, инициативы проявлять, самому вырваться вперед. Дай Господь, дай мне желание, способность быть таким тружеником на самом деле. Поблагодарите Господа за все опыты, через которые Он вас проводит. Порой мы думаем, что это ужасный опыт. Порой мы ненавидим свои опыты. Но благодари Господа за твой опыт. Положительно, отрицательно. Благодари Господа за твой опыт. Жизненный опыт, а не зря. Благодари Господа за то, через чего Он провел тебя. Это не зря. Это есть способ приобретения мудрости. Это есть один из способов, как Господь будет тебя подготавливать к тому, что великому, чему Он тебя призывает. Помните, что настоящее образование это не то, что человеку дается, а то, что человек приобретает. Скажи Богу, Господь, помоги мне приобрести настоящую мудрость, настоящее образование. Во имя Иисуса Христа. Аминь. До того, как мы закончим, я бы хотел слышать кого-то. Что вы думаете об этих уроках? Кто же свидетельствовать или просто что-то сказать? Ой, я могу сказать, что это действительно так. То есть, если так взять всю мою жизнь, в школе я точно так же учился, как пастор Сандей, на опыте выезжал, получал 5, школу закончил с 2 4, институт точно так же. И в конце концов пришел к тому, что я действительно ничего не знал. То есть все, что у меня было, весь багаж, он мне не мог помочь уже, когда я сталкивался с какими-то ситуациями, с какими-то трудностями. Слава Богу, конечно, практически вся мудрость, которую сейчас я накопил, это благодаря ошибкам, это благодаря трудностям, это благодаря опыту, который я начал получать, проходя через какие-то, поучительные, можно сказать, для себя моменты жизни. И просто это... Библия это основное. То есть все, что я сейчас за 3 года имею, это то, что я 20 лет учился, 20 лет ходил, смотрел, это однозначно. Но просто эта школа, это действительно просто, можно сказать, обуздывает нас к тому, чтобы мы действительно приобретали больше мудрости. Потому что вроде все есть, все знаешь, приходит трудность, ты ничего не знаешь, ничего не умеешь. Куда бежать и что делать, ничего не понимаешь. Аминь.